Ну, радостных историй в моей практике нет. Всегда запоминаются, ну, печальные истории. Ну самые-самые такие печальные, что у меня сейчас собаки остаются. Ну у меня в основном остаются инвалиды, которые никому не нужны. Это когда вилами прокалывают щенков маленьких. Вот, был у меня случай два года, нет, три, наверное, года назад уже дольше уже три года этой собачки. Тоже выбросили пять щенков, все мертвые, все проколотые вилами. Одна, одна, получается, единственная выжила, но она лишилась глаза. У нее сейчас мордочка там некрасивая. Ну, как бы там операцию делать какую-то глобальную нет на это возможности, денег нету. Ну, местные наши ветврачи уже собрали как смогли. Она сейчас, конечно, инвалид, ну активная, хорошая. Ну в основном такие печальные. Есть такие, что выбрасывают в мешках где-то в воду, что они там замерзают, один какой-то выживает. Сейчас их 27 штук. Это лично моих. На раздачу у меня сейчас чуть больше 40. В интернете я их выставляю, пиарю постоянно. То есть котят на раздачу очень много. Ну, ну чуть больше 20 тоже я не считаю. Ну, на раздачу есть. Все это в интернете. Все люди видят. То есть можно выбрать любого. Там позвонили, написали. Любого я принесла, привезла домой. Я каждый день на рынке в интернете, даже если там другой город, в село люди просят, не могут там выехать. Я стараюсь вести, стараюсь раздавать, смотреть условия. Ну, это сто процентов. Город у нас вообще по волонтерам супер. У нас, наверное, самый лучший город, потому что люди пеклуются реально, ну, за тваринами. Вот там и в пятиэтажках, и в своих домах. Вот даже вот животных побросали, два-три человека где-то там останутся, но они будут кормить. Ну, то есть, ну, ну, и, конечно, есть такие, которые выбрасывают каждый хозяин должен нести ответственность за своего животного. Я собираю там, которых выбрасывают. Вот там щенки, вот у меня сейчас в машине новорожденные щенки, им трое суток всего. Вожу везде их с собой, потому что дома оставить не могу, мне надо этих раздавать, мне надо куда-то ехать, они у меня сейчас в машине греются. Я их выкармливаю, я их сутками выкармливаю, это каждые два часа, это месяца два-три, мне их надо выкормить. Вот, это, ну, это труд нереальный. Я не высыпаюсь, но это как будто бесконечно у меня декретный отпуск. И когда я их ну, прилаштовываю, и потом вот эти мне звиты, вот эти вот все присылают, ну это эмоции, конечно, ну, вау, супер.